который уже затянулся. Нас опять залило полностью весь двор, гараж. Залило уже, вода дошла полностью до хаты, и в веранде уже велосипед стоит в воде. В принципе, это происходит практически каждый год, когда идут большие дожди, либо весной растает очень много снега, потому что не сделали линек и вовремя, когда строилось рядышем гаражи и кооператив. Поэтому Получился у нас нижняя точка, и сюда стекает вся вода. Что вы принципе, делали, когда вы запекли? Что делали? Ну, мы откачивали воду, пока сами могли. То есть откачивать можно только большими объемами. Нам нужно вызывать МЧС. Мы позвонили и вызвали в общем службу спасения, потому как невозможно было самим с этим побороться. Имя, должность? Помещенник начальника змины ОХЦ капитан Клименко. 31 травня отримали дзвінок до чергової частини про затоплення будинків за адресою провулок зимовий. Після зливи три будинки були повністю затоплені водою, прибули до місця виклику, зорієнтувалися на місці, викликали частину відділення 13-ї частини на відкачку води. Ще прибула допомога. В выгляде двух мотопом. працюємо, откачиваем, рятуем людей.